На Красноградщині побували представники головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області. Зокрема, вони провели особистий прийом Брабанян, під час якого можна було поскаржитися на дії працівників міліції, нести свої пропозиції щодо покращення їхньої роботи або повідомити про вчинення конкретного злочину чи правопорушення. Загалом під час роботи виїзної приймальні начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області на прийомі побувало більше десяти красноградців. Я специалист приемной начальника ГУМВД Украины в Харьковской области, генерал-майора милиции Гемченко Олега Михайловича. Сам я являюсь полковником милиции в отставке. Фамилия моя Ковган Павел Анатольевич. Наша выездная приемная была создана по инициативе руководства управления милиции области для того, чтобы выезжать в районы, и изучать вопросы взаимоотношения между милицией и населением. О сегодняшнем приеме хотелось бы сказать следующее. Такого количества обращений, как в Краснограде, не было в других районах. И характерная черта обращения ⁇ то, что нет ни одного обращения, связанного с претензией на плохую или недостаточную работу милиции. Все обращения связаны с какими-то вопросами по охране общественного порядка, там, движения транспорта, строительство гаражей и так далее, и так далее. Мне очень помогал в моей работе сегодня заместитель начальника райотдела, подполковник милиции Мужиевский, который также фиксировал все эти вопросы. Мы вместе с ним отвечали на вопросы граждан, давали им разъяснения. Сразу он при них делал звонки, должностным лицам, своим подчиненным, выясняли все вопросы и давали им ответы. И многие вопросы он взял под контроль. Также эти вопросы будут держаться на контроле областного управления милиции. Поспілкувавшись с представниками Головного управления Министерства внутренних справ Украины в Харьковской области, красногородцы рассказали, с какими питаннями и проблемами они пришли на прием. Хотелось, чтобы наша милиция городская больше внимания уделяла нашим скутеристам, молодым людям, подросткам, которые ездят по нашим улицам, по нашим тротуарам, пугают наших деток и создают аварийные ситуации на дорогах, а также и в парках, и на тротуарах, и вообще на жилых комплексах. Я пришла в общественную приемную по нескольким питаниям. Ну, одно из таких важных питаний – это патрулирование по городу, ну, ну, чтобы трошки навели порядок. Чтобы наши милиционеры пресекали все правонарушения, всякие негативные действия, которые происходят на улице.